О чем хотите поговорить? Ну, не знаю, вам что бы было интересно? Наверняка вы не просто так тоже в чат-рулетку вышли пообщаться. Ну, такое, да. Ну, спрашивайте что-нибудь, смогу отвечу. Я из Киева. Замечательно. Я из Томска. Вот. Ну, может быть, вот о России что-то скажете. Вот взгляд со стороны какой-то на Россию кинуть сможете. Что за страна такая? Вот взгляд со стороны именно меня интересует. Ну, мне сложно сказать, вы живете там, как бы это ваши дела. Мне сложно сказать. Как я могу? Ну, Я же не живу в России. ну, смотрите, вы же пользуетесь наверняка какими-то средствами коммуникации. Смотрите радио, ну, слушаете радио, смотрите телевидение, новости, еще что-то. Вот. Какое-то у вас впечатление сложилось о моей стране. Вот мне был бы именно этот взгляд интересен. Ну, такое, скоро, типа там, скоро, скажем, будет... Серьезно хотите услышать, да? Ну, конечно. Ну, скажем так. Что-то будет видно скоро такое, типа Северной Кореи 2. Вы имеете в виду в каком плане? Внутриполитической ситуации в России или внешней, как Да, какой-то да, вопрос? внутриполитическую и внешнюю, это как бы оно как бы так складывается все одно к одному. Ну, а Вот. как это вот видно? Я просто Ну, как не я вот замечаю это. читал, я не знаю, это правда или нет, что вот у вас уже целый месяц было испытание, ну, это я у вас читал там где-то в ленте, ну, где-то в этом, Мгм. в интернете. Было испытание вашего российского Рунета. Мгм. Вот. Целый месяц его испытывали. Так писали. Поэтому, я так понимаю, раз вы испытываете свой Рунет, значит, он скоро отключит Google. А что, Google Это это знаете, какая-то панацея? Есть другие вы знаете, платформы. что... Да, ну, вы знаете, например, вот я был в Китае, у них Гугла нет. Ну вот видите. А Северной И я не мог... Корее их нельзя и назвать. Я, да, ну, я же говорю, я не мог выйти. Я вот был, и я не мог выйти. Ну, у меня была куча там каких-то проблем, дел, и я не мог выйти в Google, как бы там, и так далее. То есть невозможно быть. Ну, вот я же говорю, что это вот идет, видимо, идет как бы так потихоньку. Да не потихоньку, а так достаточно быстро. Где-то примерно в такие вот рамки, понимаете. Ну смотрите, в Да России это все это есть, и Google, и Twitter, я же и говорю, что, я же Facebook. говорю, смотрите, вы спросили, я говорю, Рунет испытывают для чего? Для того, чтобы быть готовым, скорее всего, что там, ну, отключат Google, значит, будет Рунет у вас, правильно? Как в Китае, у них же свой, как бы там, Китай.нет, не знаю, как его назвать. Как бы, там. Ну смотрите, Не вы Китай, интернет подразумеваете как как общемировую мировую сеть. какую-то сеть. Как мировую сеть, да. Ну а в Китае нету Гугла, хорошо, но мировая сеть-то Нету. имеется в наличии. Нет, они не имеют права выйти в сеть мировую. Не имеют. То есть китайцы не Нет, общаются, только, вы имеете в виду с внешним да, миром? только внутренняя у них, внутренняя сеть. Но внутренняя сеть, она позволяет им общаться с Нет, американцами, с и не могут. россиянами? Они не могут без разрешения выйти. Нет, не могут. Не Они могут. отключены. То есть без всяких, там может быть какие-то Нет, требования ну вы просто не может. есть? Китаец не может выйти в мировую сеть. Никак. Не может. Ну то есть Нет. Китай это уже Северная Корея практически, да? Не, ну как? Ну да, а что? Ну, не может человек выйти в сеть мировую. Не может. Ну, вот скажите, у них хорошо, есть внутренний, да, интернет, там, ну, неважно, как Да, он называется, есть свои да. платформы определенные. Да, совершенно верно. Вот, и отсутствие вот этой сети, да, Google, оно как-то влияет на них в отрицательную сторону или как? Но я думаю, любые ограничения влияют в отрицательную сторону. Ну, я так не думаю. Есть вопросы, по которым требуются ограничения. Не вопрос. Если вы так не думаете, значит, пожалуйста, значит, будете иметь Рунет. Ну, вот смотрите, я знаю, что у них есть ограничения действительно по многим параметрам. И это связано с тем, как вообще китайцы себя позиционируют в этом мире, да, какие ценности, да, они в этом мире, да, берут от него.
Ну, вот, допустим, Китай, он многие ценности западные, в том числе, не приемлет. Что в этом такого, допустим? Что вы имеете в виду, что такого? Ну да, не приемлют и что? Вот смотрите, Причем здесь? венгры тоже, вот, допустим, не приемлят некоторые ценности. У них сейчас проблемы. Ну, Угу. Ну так, мы сейчас о чем говорим? Ну я же вам говорю, что как бы, то есть мне это не нравится. ну, я понимаю, да, вы, то есть, открытый человек, вы считаете, что все имеет место быть в этом Но мире. если вам, смотрите, если вам отрубят мировую сеть Google, как бы, вам это нормально будет или как? Ну, Лично у нас есть другая платформа, Яндекс. Я вообще хорошо. Все, я понял, что вам причин, все равно. причин не вижу Ну, беспокоиться. как это оно, как бы, оно сначала делают Рунет, потом, знаете, делают внутренние визы. Знаете, что такое внутренние визы? Ну, Были я когда-то. понимаю, а потом мужики бегают со стрелами и с топорами. Я понимаю вот это. Да, То, о так чем что вы вот хотите как-то так. сказать. Ну, Да, как-то так, вот все так, ну как-то как-то вот вот, так. знаете, вот как-то без Гугла жили какое-то время назад, еще совсем не так давно, да, и ничего, нормально все, никто не бегал, да, с топорами и со стрелами. Я ж не это самое. Я ж как бы, то есть вы спросили, я ответил. Ну, а У я меня вам как-то так вот. ответил, что все это есть в России, заметьте. Я же тоже Да, как бы и то, и то, и то, и то. Все есть. да, А то, что да. тестируются местные платформы, да, при возможной изоляции, да, или отключении, да, вот серверов, которые находятся не на российской территории, это же нормально, да, когда есть запасной вариант. Это люди Это ненормально, предусмотрели. когда страна изолируется по какой-то причине. А при чем тут Ее изолируют. изоляция и отсутствие интернета, да, по причине внешнего воздействия? Это же внешнее Да. воздействие подразумевается, да? Если это внешнее воздействие будет, то страна должна быть готова не заметить этого внешнего воздействия. Ну, по крайней мере, максимально не заметить. То есть люди А должны что случилось? обладать теми же возможностями. А что случилось, что так вдруг происходит? Это рациональный подход называется, понимаете? Мгм. Да. Ну, Да. Ну, согласитесь, вот да. вас окружает внешний мир, и вы стараетесь по максимуму сделать так, чтобы этот внешний мир, да, он не коснулся вас лично, да. То есть вы делаете определенные запасы, да, ну не запасы, а покупки. У вас ведь не пустой дом, и на полках наверняка что-то лежит. А завтра перестанут поставлять какой-то продукт из какой-то страны, и вы вдруг окажетесь в Северной Корее. Google это же просто продукт информационный, да, платформа определенная. Окей, короче говоря, мое мнение, что вы скоро будете в Северной Корее 2. Ну, я понял. Доводы я, правда, не услышал, но спасибо вам за это мнение. Да, пожалуйста. То есть, Вот. так. Замечательно. Ну, еще, может быть, что-то вот вы тогда спросите. Я, видите, у вас спросил, как бы, может быть, вам что-то интересно. Я даже, честно говоря, вот теряюсь, как бы там, теряюсь. Не знаю, что спрашивать. Что спрашивать. Ну, Ну, вот у я... вас выборы скоро будут, Да, да? да. У вас скоро выборы будут. Да, И совершенно что там, верно. опять будет 85% победы Единой России? Ну, я так не думаю, кстати. А Ситуация как? 2016 года отличается от ситуации 2021 года. Вот. Я думаю, будут другие результаты. Все зависит от того, кого зарегистрируют, какие партии, да, пройдут вот, на эти выборы. От этого все зависит. Но однозначно результат будет другой. И существенно другой. А как вы думаете, какой? Ну, я думаю, часть на себя возьмет все-таки «Справедливая Россия». Там достаточно много медийных. Они привлекли, да, лиц. Прилепин, Михеев. Ну, А это террорист Прилепин? ну, я бы не стал Очень хорошо. называть террористом. Я бы назвал его доброволец Ну, он Прилепин. террорист. Да, Он доброволец, террорист. который пришел Он защищать террорист. вашу страну. Он террорист. С чего бы это? И если мы его увидим, мы его убьем. Не надо громких слов. Вы его видели Да, много лет. Вы его видели много лет. Вот. Ну, ходит, оглядывается, пусть ходит. Да, мне кажется, знаете, вам уже пора ходить и оглядываться. Ну, поживем, увидим. Ну, я тоже Я бы сказал, он думаю. террорист.
Я тоже Точно думаю, так, как поживем, увидим. А бегают. то вот будет он градоначальником города Киев, Мы к примеру. убьем. Как Мы вы всех считаете, убьем. возможен Нет, такой нет, нет. вариант? Как? Будет градоначальником города Киев. Кто? Ну, Прилепин, допустим. Никогда. Ну, а почему никогда? И, насколько я знаю, у него есть паспорт ДНР. А ДНР это будущее, будем так говорить, элита украинская. ДНР, ЛНР. Да. А что вы смеетесь так? Вы 2 раза капитуляцию уже подписали. Фактически при желании, если бы Россия вам не помогла, то сегодня бы Украина была под правлением этих руководителей, которые там. Что тут смешного? Вы же капитуляцию подписали 2 раза. А что вы смеетесь? Вы знаете, победитель назначает на руководящие должности все пространство, которое он завоевал. А где победили уже? А Минск-1 не знаете? Минск-2 не в курсе? Так я вам ответил. Вы не знаете, что ли? Результатом чего стало заключение Минск-1? Ну, вы вроде из Киева, похожи на образованного человека. О Гугле говорите, рассуждаете даже. А даже не знаете об этом. Это мертвые соглашения, они нам насрать на них. Это потому, что вам Россия помогла на тот момент. Больше не поможет, кстати. Да. Каким образом? Каким образом? Приняла у вас капитуляцию на тех условиях, на которых Украина сохраняется как государство. Что тут непонятно? А что дальше не пошли? Я же вам сказал, Россия вам помогла. Она остановила этих людей, да, ваших украинцев, остановила от того, чтобы взять власть у вас в Киеве, в том числе. Поэтому не надо смеяться по поводу Прилепина. Обидно, да, такое слышать. Стыдно. Стыдно, да. Да. 2 раза подписали капитуляцию. Слушай, а где эти все сейчас эти руководители? Убиты некоторые. Да, некоторые. И Прилепина убьем. Ну, я надеюсь, вы... Если, смотрите, если где-то будет идея дернуться сюда куда-то дальше... Мы это слышали уже. Минск-1 и Минск-2 вам в помощь. Не Google, а Минск-1 и Минск-2. Мы это слышали уже от вас. Да. Ну, кроме своих задниц, вы больше ни на что не способны подставлять. Вот задницы вы умеете ставить. Да. То на восток ее разворачиваете, то на запад свою задницу. Поберегли бы уж. Киевлянин. Ну да. Ой, блядь. Слушай, блядь, это капец, конечно. Вот вы еще раз откуда вы сказали? Сейчас вы будете мне говорить, почему меня это волнует вообще, да? Жителя Томска. Откуда вы сказали? Жителя Томска. Почему меня Украина волнует, да? Вы где сейчас Томск, это спросите. Где Украина? Да, где Томск? Ну, вы идете по стандартной схеме ваших этих недоблогеров украинских. Это моя земля. Киев это русская земля. Вы об этом забыли просто. Мы вам напомним. Да. Вы нам напомните? Да. Конечно. Из Томска напомните? Не только из Томска. Россия большая. Мы ничего не забываем. У вас есть дети? Да, сейчас вы про гробы будете говорить. Вы ни на что не способны больше. Ну да, у вас есть там... Вы способны только подписывать капитуляцию и жопу свою поворачивать, куда ветерок дунет. Больше ни на что не способны. Прилепина вы уже убили, теперь меня хотите и детей убить. Я знаю. Я давно в чат-рулетке. Только в том случае, если вы сюда припретесь с оружием. Да мы уже здесь. Ты даже этого не понял. Да. Ты, кстати, а что киевлянин по-русски разговариваешь? Вот смотри. Вот мы потихоньку вот эту всю мразь тут и утилизируем. Утилизируете? Ну, я видел, как вы на дорогах стояли. Вдоль дорог, вдоль всех трасс вы стояли, да, на коленях, и встречали своих террористов, убийц. 6000 свинорусов отправили вам обратно туда, в гробах. Я видел вдоль ваших дорог, да, как ты их отправил.
Да, да. У нас тоже же. Да, да. До сих пор из погребных ям достают косточки ваших убийц вот этих. Что, не так, что ли? Вы даже трупы не можете забрать. Вам предлагают их забрать, а вы их даже забрать не можете. Потому что сыкуны по жизни. Придешь, убьем нахуй. Вот так вот, киевлянин. Готовь чемодан, готовь чемодан. Это земля русская, и она и будет русской. Готовь чемодан. Да, что там у тебя? В Европе все уже. Знаешь, куда ехать там? К полякам или к кому там ты поедешь, киевлянин. Ну все, в общем-то, записан. Давай, хороший диалог. Записан. Все, давай, будь здоров, не кашляй.